Удачу воинам приносят, порой жертвуя собой. Они в ответ лишь ласки просят солдатской сильною рукой. Они в ответ лишь ласки просят солдатской сильною рукой. Нужны саперы на передовой, нужны и в обороне, и в атаке, и жертвуя порою головой, как бойцы и верные собаки, собаки-кошки там и тут. Они отрада после боя солдатам души берегут, четверолапые герои.